телеведущую Дану Борисову, во время режима самоизоляции, зарабатывающую на съемках в программах на ТВ, выгнали из студии из-за кашля. Ее попросили уйти незадолго до конца шоу. Я не выдержала и за 10 минут до конца съемки начала сильно кашлять. Там у всех паника началась. Меня попросили уйти и надеть маску, цитирует звезду портал 7 дней. Звезда выступает на шоу экспертом и комментирует различные события последних дней. Ранее она высказала подозрение, что может быть больна коронавирусом, но тест оказался отрицательным. Врачи сообщили, что у Борисовой обострение хронической болезни, и она решила продолжить съемки без страха заразить участников. Недавно телеведущая встретилась в студии с историком моды Александром Васильевым, который ранее выписался из больницы после двустороннего воспаления легких. У него также не подтвердился коронавирус.